Здравствуйте, мои дорогие подписчики, гости канала. Как и всегда, с вами я, Женя. Вы на моем канале «Счастье у нас самих». Сегодня продолжаем, как и каждый день. Посмотрим совет на день, карту дня. И сейчас это будет четверг. Что же посоветует нам Таро на четверг? Ну и как всегда, выбор ваш, слушать, не слушать, прислушиваться к советам Таро или нет. Это ваша жизнь и это ваш выбор. Ну что, смотрим, что же нам принесет четверг и на что обратить внимание. В четверг будет медленный день. В четверг не все будет происходить так быстро, как вы хотите. Будут вещи, в которых вы будете не уверены. Может быть, по этой причине и не будет никаких новостей, не будет никаких новостей, не будет тех новостей, которых вы будете ожидать. И, соответственно, будет у вас такое ощущение, что все тянется очень медленно. Также по этой карте иногда бывает, что это своего рода передышка перед боем. Но опять же, я не рассматриваю бой как бой с ситуациями. Я просто имею в виду, что иногда Вселенная, высшая сила, это повешенный. И она дает нам, вот эта карта дает нам время для того, чтобы мы могли собраться с силами, для того, чтобы мы могли именно спокойно проанализировать что-то. Для каждого из вас это что-то свое. И еще люди очень часто, когда происходит вот такое, как стагнация, люди начинают нервничать, начинают раздражаться и думать, что ничего не получается, опять я не то сделал или сделала, опять у меня что-то не так. Так вот, если вы действительно так думаете, то так и будет, потому что вы на этом концентрируетесь. Но если вы примете вот эту передышку и скажете себе, ну и ладно, не получается пока, я лучше или сделаю что-то другое, или подумаю, как же, почему вот не получается, почему не движется. И, соответственно, или просто поменяйте фокус внимания на что-то другое. И это действительно будет более плодотворно, чем сидеть и раздражаться по поводу того, что все медленно и не так, как вы хотите на данный момент времени. Давайте посмотрим, что же еще нам карты скажут. Да, вот так, у вас будет больше неизвестных, чем известных в этот день. Многое будет от вас скрыто, и, соответственно, поэтому это и не будет двигаться, поэтому многое не будет двигаться. И тут опять же, значит, вам нужно время для того, чтобы вот эти тайны, вот эти секреты, потому что Луна — это секреты, тайны, что-то непонятное. И получается, что в связке с повешенным эти две карты говорят, что сейчас, скорее всего, вы к чему-то еще не готовы. Не готовы, скорее всего, к тому, что вы пытаетесь продвинуть, не пытаетесь решить. Вам нужно еще время, вам нужно еще сбор информации или получение каких-то знаний для того, чтобы все, что вам надо для движения дальше, открылось. Открылось и дало вам толчок и позволило вам двигаться дальше и делать что-то, к чему вы стремитесь, делать какой-то проект, продвигать или продолжать какой-то проект. Вы знаете, что для меня проект — это не важно. Для каждого из вас это что-то свое. Я вам хочу сказать, вот даже одно видео, которое я снимаю,
например, каждое видео – это маленький проект. Это для того, чтобы вам объяснить, что может быть проектом. Поэтому написание письма, например, у вас есть задача написать письмо кому-то. Это тоже маленький проект. Я просто не знаю, как иначе это... Мне нравится так это называть. Поэтому главное ваше состояние, вот в этот день, главное ваше состояние, чем менее раздражительны вы будете, чем меньше вы будете злиться и раздражаться, тем быстрее вы сможете найти ту информацию, что вам надо, тем быстрее вы сможете быть уверены в тех решениях, которые вы будете принимать, и, соответственно, быстрее для вас откроется путь вперед для того, что вас интересует. Ну и, как всегда, еще одна карта. Но я вам хочу сказать, что тут еще завязаны другие люди, тут еще завязаны анализ со стороны других людей. Тут не только от вас зависит продвижение проекта, тут не только от вас зависит вот все, что будет происходить. Тут действительно еще будет зависеть от других людей, которые в вашем окружении, которые, можно сказать, курируют что-то, следят за чем-то. И, соответственно, конечно же, в тандеме с этими людьми, может быть, вам не нравится это. По этой карте я понимаю, что вам не нравится определенный контроль со стороны чего-то или кого-то. Но в данной ситуации я могу вам сказать, что вот тот человек, который контролирует это, или те люди, которые контролируют, или которые участвуют в том, что вас волнует, в данной ситуации могут вам помочь. Поэтому подумайте, может быть, все-таки прислушаться к мнению этих людей, к анализу этих людей, и, соответственно, тогда вы можете улучшить ситуацию. Может быть, не в пределах одного дня, но ситуацию вы можете улучшить.